чем отличается печка, потом есть печь-камин и есть камин. Процесс следующий. Печь, основная функция это обогрев. Как правило, это стальные какие-то конструкции с очень высокой эффективностью обогрева. Ну и применяются там, где необходимо обогрев постоянно, ежедневно, может быть даже там круглыми сутками. Вот. Как правило, это какие-то производства, гаражи, мастерские и так далее. Домов для проживания в основном выбирают все-таки печи-камины. Печь значит греет, камин есть определенный вид, внешний вид огня. Эти печи, конечно, обладают лучшей эстетикой по сравнению с просто обогревательными, отопительными печами. Эстетика может отличаться и по форм-фактору печи, как вертикальные какие-то печи, растянутые в ширину, определенной формы, призматической, круглой, овальной и так далее. Вот. Ну и камины все-таки это больше, так скажем, каминные топки в определенного вида облицовках. Разного вида облицовки бывают, какого-то классического стиля, каменные облицовки, облицовки на основе пространственных коробов с какой-либо отделкой. И вот здесь между печами, каминами и каминными топками прежде всего разницы основных две. У печей каминов мощности, как правило, заканчиваются в пределах 12-14 киловатт. У каминных топок мощности с этих цифр обычно только начинаются с 12-14 киловатт. Каминные топки могут быть очень большими и очень мощными, в том числе для полноценного отопления больших домов. И второе основное отличие: печи-камины, они готовы уже по эстетике, имеют определенную форму, и, как правило, она уже не меняется в процессе установки. Труба видна у установленной печи камина. У каминных топок существуют облицовки. Здесь вопрос эстетики очень обширный. Выглядеть они могут совершенно по-разному. С классического какого-то, так называемого английского стиля, до современного, с отделкой широкоформатными керамогранитами, не знаю, там ониксами с подсветкой и так далее. Ну и дымоход из-за наличия вот этой облицовки или короба, он, как правило, у каминных топок спрятан, его не видно. По крайней мере, вот на первом этаже. Поэтому мощность — основное отличие. И второе — это элементы эстетики.